Я не заплачу за тобою знов Прощавай, прощавай Меня зовут Даша, мне 15 лет Я ищу папу Моего папу зовут Пилипенко Андрей Витальевич Она последний раз видела его в три года После того, как они с мамой Дашей развелись они больше не общались. Сейчас примерно лет 42. Он худой, черные волосы, ростом выше меня. Вроде бы у него были голубые глаза. Мы не знаем, где находится отец, где он живет, где работает, чем занимается. Мы только знаем, что в свидетельстве о рождении ребенка написано отец Пилипенко Андрей Витальевич. Да, хочу увидеть папу, хочу с ним общаться, сказать ему, что я хорошо учусь, что умею петь хорошо и спела бы ему песню. Я бы очень хотела его обнять. Папа, если ты меня слышишь, пожалуйста, отзовись. Мне от тебя ничего не нужно. Только знать, что ты есть на свете, чтобы я могла как-то тебе хотя бы написать письмо.